Здравствуйте, меня зовут Катерина, я из города Москвы. Я прошла третий марафон женственности в компании множества других замечательных девочек. Для меня марафон прежде всего явился инструментом самоорганизации. Ежедневно наблюдая за собой и заполняя отчеты, можно наработать полезные привычки, включив их в пять своих целей на ближайшие два месяца. Я не могу сказать, что марафон меня полностью изменил. Скорее он подвиг меня к изменениям, стал источником вдохновения на новые цели и поводом к действию. Вообще формулировать и записывать свои желания очень сильно ускоряет их осуществление. У меня исполнилось достаточно желаний, чтобы этому удивиться и порадоваться. А всего-то, казалось бы, стоило просто их сформулировать и записать. Кроме того, марафон... Дал мне отличную возможность посмотреть, а как у других решаются подобные задачи и увидеть способы их решения. Возможно, у кого-то попросить совета или самой кому-то быть полезной. Словом, приятное женское общение. Окружающие сказали, что я стала более терпимой и более понимающей, а также заботливой и радостной. Ну а я сама, благодаря заданиям в марафоне, почувствовала более гармонично себя, почувствовала. Вот. А марафон ⁇ это возможность в течение двух месяцев обратить внимание на себя и на свой внутренний мир, понаблюдать, сделать выводы и прийти к правильным решениям. Вот и все. Всего вам доброго, спасибо за внимание.